воскреснет ли ладья, подмеченная свыше, о том, что я в ней я, земной явь колышет и смотрится любовь через окно с любовью. Опять волнует кровь земного своеволия, но холодна душа в предчувствии побега и бренного ночлега. И, в общем, не спеша обследует места, в которых возродиться ей предстоит, верша надежды, небылицы, столицы пустоты, разреженности горней, где атомы просты, кусты все своевольней.